шагов. Для чего полагается жить, если ты от меня далеко? Значит, снова пожары тушить, значит, вновь поезда. И, конечно, я ничего не сумею забыть, никогда не сумею понять нежелание что-то менять, бестолковость желания быть не единственной, но неизбежной. Я предпочту одиночество дня, где ко мне от кого-то ты вновь и кому-то опять от меня непонятную эту любовь и такую жестокую нежность. Для чего полагается жить, если ты от меня далеко?